Слушай, нахуй нам вообще камин? Ну слушай, это очень красиво и атмосферно. Да он даже не настоящий. И что, атмосфера та же? Слушай, да это просто имитация огня. Да и стоил он... Да и стоил он... Мою почку. Я знаю. И мне все равно. Я люблю камины больше тебя. Ты мне нужен только потому, что у тебя осталась вторая почка. А я мечтаю, чтоб в зале возле моего любимого камина стоял абсолютно такой же новый камин. И мне все равно, будешь ты или тебя не будет. Мне важно, что были они. Да шучу, расслабься. Я новый камин в свою комнату поставлю.